Многие улицы городов и поселков Гродненской области названы в честь героев Великой Отечественной войны, отдавших свои жизни за свободу и независимость нашей Родины. И в преддверии знаменательной даты 80-летия Победы мы хотим напомнить о подвиге тех, чьи имена увековечены в названиях улиц нашего городского поселка Большая Берестовица. Сразу при въезде в поселок первая улица, идущая вправо от централи, носит имя героя Советского Союза Николая Гастелло. О подвиге этого военного летчика слышали наверняка многие. Таран так назвали подвиг Гастелло, когда летчик, сидя за штурвалом подбитого немцами самолета, направил его прямо на колонну фашистской техники. Гастелло взорвал машины и цистерны врага, но сам он и весь его экипаж погибли. Фамилия храброго летчика стала нарицательной. До конца войны всех асов, решившихся пойти на таран, называли гастелловцами.